А теперь подумай, мой брат, кого ты притеснял. Если ты даешь себе отчет, что он хозяин судного дня, что ты получишь по заслугам, ты ответишь, кого ты обидел из соседей. Когда ты обидел родителей, а вы знаете, что посланник Аллаха говорит: «Рида Аллах фи рида валидейн, ва сахат Аллах фи сахат валидейн». Довольство Аллаха в довольстве родителей, его гнев в гневе родителей. Ведь Всевышний Аллах говорит: «Вала такул лахума уффи». Вы даже, говорит, им не скажите уф. Это мизер. А мы можем с ними ругаться. Мы можем у них забирать, отбирать. Мы можем их заставить плакать. Разве нет? Вот я хочу тебя спросить, каждого из нас, когда ты последний раз подошел к матери, которая родила тебя, которая носила тебя в утробе, которая кормила тебя, которая обмывала тебя, которая ухаживала за тобой, которая теряла сон из-за тебя, обнял и сказал ей: «Мама, прости меня, я не могу должное отдавать тебе, мама». Билляхи алейкум, если бы мы познали, какая милость Аллаха, что рядом мать, билляхи алейкум, мы находились бы возле ее ног. Поверьте. Однако мы об этом забываем. Мы это не чувствуем. Абу Зар, его мать однажды подошла к пророку и говорит: «Я Расулаллах, мой сын Абу Зар вместе со мной не кушает с одной тарелки. Сегодня не только мы с одной тарелки не кушаем, мы с одного стола иногда брезгаем садиться с родителями и есть с ними. Разве нет?» Я Аллах. Посланник вызвал Абу Зар и говорит: «Я Абу Зар, твоя мать жалуется вот так». Вы знаете, что сказал Абу Зар? «Я Расулаллах, когда я сажусь с ней есть с одной тарелки, и когда я вижу, что там несколько кусков хлеба, я протягиваю руку, чтобы взять этот кусок, и вдруг ко мне приходит мысль: я Расулаллах, именно, может, этот кусок хочет моя мать.